Я вчера смотрела документальный фильм про древние грузовики, которые исчезли, оставив где-то настоящее сокровище. Какое сокровище? Гигантский леденец, да? Леденец не пролежит многие сотни лет, Алиса. Я думаю, это скорее супермотор древних мастеров. Или это огромная гора золота. А я думаю, это книги о тайнах древнего ремесла. Сокровище существует! Оу, дедушка Тед! Хе-хе. Если вы хотите исследовать наследие древней цивилизации, вам понадобится храбрость и терпение. Значит, мы отправимся на поиски сокровищ. Именно так, Джереми. Узнайте, что это за сокровища. Все в штаб грузовиков. Эксперт Ким уже долгие годы ищет следы этой исчезнувшей цивилизации. Недавно она нашла в пустыне загадочный монумент. Он указывает на то место, где стоял древний город. Ух ты! Нам осталось туда добраться. О, Лиза, не все так просто. Сначала нужно прочесть знаки на монументе, и здесь, Ким, нужна ваша помощь. Я настрою пусковую установку и отправлю вас прямо к ней. Ура! 4, 3, 2, 1, грузовички, пуск! Привет, Ким! Привет, грузовички. Как у вас дела? Отлично! Мы готовы раскрывать древние тайны. У нас есть проблема. Наша первая тайна – этот монумент. Знаки, похожие на ребус. Знаете, что такое ребус? Это картинки вместо слов. Верно. Я его прочту. Колесо, солнце, камень, лопата. Нет, это не имеет смысла. Или поворот к солнцу, камень копать. У меня ощущение, что мы пропускаем что-то очевидное. Что, если это не ребус, а инструкция? Тогда получается, поезжай в сторону заката солнца до камня, похожего на этот, а когда доедешь... Начинай копать. Какие вы умные. Поскольку солнце всегда садится в одной стороне, на западе, нам просто нужно поехать туда. Да, копать надо здесь. Вам нужны инструменты, чтобы копать? Дедушка Тед спешит на помощь со своим тюнинг-трейлером. Итак, грузовички, каждый будет копать со своей стороны камня, стараясь ничего не сломать. И мы копаем, копаем своими ковшами. Снова знаки. Они говорят нам, куда ехать. Вперед, вперед, вперед! Погодите, я ведь не знаю, куда ехать. Смотри, вокруг стрелок есть остатки каких-то символов. Молодец, Алиса! Это иероглифы. Они указывают, сколько времени нужно ехать. За мной! Мне бы не помешал такой же экранчик. 10 секунд сюда. 5 сюда. Приехали! Посмотрите на эти камни. Это руины города. Ой, снова копать. Ух ты, как мы быстро копаем, когда делаем это вместе. Еще один камень со стрелками. Смотрите, перед ним лежат 4 плиты. План такой. Каждый из нас встанет на плиту, глядя туда, куда указывает стрелка. Я встану здесь. А я сюда. Ху-ху. Я здесь! Я встану здесь. Ух ты! Это древний идол. Ему нет цены. Теперь мы богаты. Он принадлежит не нам. Он будет стоять в музее, где его смогут увидеть все. Значит, мы не получим награду. Истинная награда – те знания, которые мы почерпнем от наших предков, сделав такое открытие. Именно так. Настоящие исследователи стараются понять историю и возродить знания древних цивилизаций. Не забудьте, вы все равно заслужили приз археологов. Я хочу раскрыть все найденные тайны в мире. Я тоже, только если не надо будет копать. Эй, Джереми, поосторожней!
динозавра, Джереми? Здорово! А вот и нет, это просто панцирь от маленькой улитки. А я ведь так хотел стать археологом. Кем? Археологом – это человек, который ищет окаменелости и всякие древние вещи. Если вы хотите по-настоящему искать древние сокровища, все в штаб грузовиков. Эксперт Ким как раз начала раскопки древностей на острове Когтя. Ей не помешают помощники. Внимание, грузовички! Вы должны быть зоркими, как орлы, и аккуратными, как мышки. Мы не подведем, дедушка Тед. Алекс и Джереми, вас двоих я снабжу специальными копательными модулями, а Лиза и Алиса получат хватательные модули, чтобы собирать ваши находки. Я настрою пусковую установку так, чтобы вы оказались на острове. Удачи, грузовички! Четыре, 3, 2, 1. Грузовички, пуск! Привет, грузовички. Вы прилетели, чтобы мне помочь? Да, где надо копать? Я подготовила сразу 2 раскопа. Здесь, в центре острова, и там, возле скалы. Идем, Лиза, возьмем раскоп возле скалы. Тогда мы с Алисой будем искать в центре острова. Пожалуйста, будьте очень-очень аккуратны. Да, как мыши. С этим модулем я могу прокопать землю насквозь за пару минут. Стой, я что-то вижу. Ой, это не окаменелость, правда? Похоже на пластиковую лейку. Да, это пластиковая лейка. Вы знаете о том, что пластику, оставленному на природе, требуется 1000 лет, чтобы разложиться? Тогда я отложу ее, чтобы сдать на переработку. Вот, смотри, окаменелость. Я ее сейчас достану. Ух ты, вот красота! Ого, рядом должны быть еще такие. Мы вам поможем! Эй, грузовички, в таком темпе вы можете повредить находки. Не торопитесь, а главное, будьте очень внимательны. Орлиный глаз! Давай, Джереми, копаем дальше. Так Алиса с Лизой смогут вытащить больше находок. За дело! Я что-то нашла! И я тоже. Вот еще одна! Работаем, работаем! Тут есть еще. О нет, столько окаменелостей! Что нам с ними теперь делать? Насколько я вижу, все это части одной окаменелости. Нам надо собрать ее. Как мозаику, да? Да, я решу эту задачу с помощью своего экрана. Алекс, это сюда. Джереми, положи ее туда. А эту, Алиса, положи ее вон туда. Ух ты, почти готово. Вот это да! Это останки велоцираптора. Такие динозавры были покрыты перьями. Они предки птиц. Здорово! О, очень впечатляет! Вы собрали целого динозавра! Они были очень аккуратны. И к тому же они команда. Браво, грузовички! Вы заслужили археологический приз! Да! Знаю, я закопаю свой приз, чтобы кто-нибудь нашел его через 1000 лет. Слушайте, это новый хит МС грузовика. Да. Йо-йо-йо-йо, смотрите на меня. Йо-йо-йо, я лечу! Вау! Спасибо, Джереми. Теперь я. Йоу-йоу-йоу-йоу.
Ой. Что это вы затеяли, грузовички? Мы тренируемся, чтобы стать мастерами спортивных танцев. Вы научитесь быстрее, если у вас будет хороший учитель. Все в штаб грузовиков. Грузовички! Мой старый друг грузовик Тони, действующий чемпион мира по спортивным танцам. Он мог бы и вас превратить в чемпионов. Готовы зажечь на танцполе? Да! Тогда надевайте шлемы и отправляйтесь в скейт-парк. Я настрою пусковую установку. Грузовички готовы? Ха-ха-ха, рок-н-ролл! Четыре, 3, 2, 1. Грузовички, пул! Привет, грузовик Тони! Привет, грузовички! Надеюсь, вы готовы к танцам до упада? Под музыку МС грузовика? Нам лучше подойдет добрый старый мотив из крутых грузовиков. О, да! Это класс! Внимательно слушайте музыку, ловите ритм. Основные движения просты. Вверх, прыжок вниз. Делай, как я. Да! Вверх, прыжок вниз! Да, вы все поняли. Теперь добавим к прыжку свои элементы. Смотрите внимательно. Ух ты! Прыгайте каждый по очереди, следите за ритмом и выполняйте свои трюки. Я попробую! Ты готова, Алиса? Да! Вперед! Ха-ха! Отличный прыжок, но ты забыла, что на подъеме и спуске надо следить за ритмом. Очень важно делать все в правильном темпе. Теперь я! Я покажу вам, что такое следить за ритмом. Ха-ха! Двигаться в ритме — это прекрасно, Алекс. Но правильно держать равновесие не менее важно. Кажется, я понял! Очень неплохо. Немного тренировки, и ты будешь приземляться идеально. Теперь ты, Лиза. Поехали! И раз, и два, и... Ого! Да, все идеально. Браво, Лиза! А теперь выполните прыжок все вместе и синхронно. Да! Вы готовы? Да, я включаю экран, наша скорость должна быть одинаковой. Ой-ой-ой, ничего не сломали? Нет, мой анализ. Алиса и Джереми ехали слишком медленно, а ты, Лиза, слишком быстро. Теперь вам осталось сделать одно — договориться, когда чья очередь. Тогда Лиза и Алекс должны ехать в первую очередь. Потом мы с Алисой, соблюдая ритм. Да! Грузовички, вперед! Браво! Продолжайте, не теряя ритм. И раз, и два, и раз, и два. Да, вот так. Получилось! Мы молодцы! Ха-ха! Это напоминает мне мою молодость. Вы не против? Да! Здорово! Ух ты, грузовички, какое прекрасное выступление! Мы стали настоящими танцорами-акробатами, дедушка! Да, и мы придумали свои собственные прыжки. Я очень вами горжусь. Вы все заслужили приз за спортивные танцы. Мы будем заниматься, пока не станем чемпионами мира, как Тони. Нет, чемпионами вселенной! О, нет! Свекла, которую я вырастила, исчезла. Ой, наверное, она убежала. Ты что, свекла не умеет бегать? Не сомневаюсь, что ее потихоньку съел Алекс. Я съел свеклу? Ни за что! Джереми любит свеклу, может, это он? Это не я. Привет, грузовички! Чтобы найти виновного, надо провести тщательное расследование. Дедушка Тед, а ты знаешь, кто это? Я знаю, что это серийный похититель овощей.
Если хотите провести расследование, идите за мной в штаб грузовиков. Уже несколько дней с огородов пропадают овощи. Над этим делом работает грузовик-сыщик. Вы можете ему помочь. Да! Ваша задача найти виновного, но самое главное — добыть улики, доказывающие его вину. Мы назовем себя грузовильские детективы. Я настрою пусковую установку. Хорошего расследования, грузовички! Четыре, 3, 2, 1. Грузовички, пуск! Привет, грузовик-сыщик! Привет, грузовички. Как мы поняли, вы расследуете пропажу овощей, да? Да, мы стоим на том самом месте, где вор совершил свое последнее преступление. Видите отпечаток его шины? Это доказывает, что вор грузовик. Да, и как вы собираетесь опознать преступника? Нам надо найти того, кто оставляет такие же следы. Браво, Лиза! Прости, что обвинила в этом тебя, Алекс. Следы слишком большие, их не мог оставить никто из нас. Прости, что обвинил во всем тебя, Джереми. Но теперь у нас нет подозреваемых. Может быть, это пират Сэм? Он бывает просто невыносим. Много лет назад он украл у меня гайку. За мной! Привет, морской волк! На этот раз ты мой! Привет, грузовички! Грузовик-сыщик, что случилось? Я честно заплатил за парковку. Кто-то ворует овощи с огородов. Он оставил на месте преступления следы шин. Грузовик-сыщик сделал фото, мы хотим убедиться, что следы не ваши. Мне скрывать нечего. Смотрите, его шины оставляют другие следы. А кого нам тогда искать? Тысячи чертей! Эксперт Ким сказала мне, что проводит эксперименты над своими овощами, но я не думаю, что это она. Я уверен, это она. На вашем месте я бы проверил. Вперед! Уху! О, нет. Ким, что случилось? А, это вы, грузовички. Я вырастила немного моркови, и вся она исчезла. Мой эксперимент сорвался. Если Ким саму обокрали, она не может быть виновна в преступлении. В любом случае, отпечатки шин не совпадают. Смотрите, здесь след, который точно совпадает с тем следом. Очень странно, что здесь всего один след. Грузовик оставил бы больше. Точно. О, вон там, покрышка катится. Я ей займусь. Мы поймали преступника. Да, рисунок тот же самый. Именем закона вы арестованы. Но покрышка не может воровать. Минутку. Улитка! Еще здесь салат, морковь, Ким. И моя свекла! Не понимаю, как он заставил покрышку катиться. Вот, он установил маленький штурвал. Ловко придумано. Ловко или нет, господин Улитка ответит перед судом. О, нет! Грузовик-сыщик, у меня есть другая идея. С таким огородом вам будет незачем воровать овощи у других. Если вам будет нужна помощь, только попросите. Браво, грузовички! Вы не только поймали виновного, но и нашли более гуманный выход, чем отдавать бедную улитку под суд. Вы все заслужили самый замечательный приз сыщиков. Ух ты, мы стали супердетективами. Вот доказ... Дедушка Тед, смотри! Мы строим хижину, она защитит нас от холода. Не думаю, что она спасет вас от ледяного ветра. И на вид она не слишком прочная. Ты правда так думаешь? Не волнуйтесь, я точно знаю, кто научит вас строить укрытия, способные защитить вас от арктического холода. Все в штаб грузовиков! Поехали! Грузовички,
Ваше задание — построить хижину, которая защитит вас от холода. Как мы это сделаем? Механик Эми вам все объяснит. Я оснащу вас копательными модулями. Пункт назначения — Снежные горы. Да! Начинаем операцию «Укрытие». Четыре, 3, 2, 1. Грузовички, пуск! Привет, грузовички. Готовы построить иглу? Что? Иглу — это маленькая хижина, сделанная из снега. Стены удерживают тепло внутри и защищают вас от холода. Ну что, готовы начать? Да! Вызов принят! Вперед! О, похоже, нам всем пришла одна идея. Я хочу просто выкопать пещеру, чтобы забраться в нее. О, Ой, 3, 2, 1, в атаку! Смотрите, у меня получилось! Как ты, Алиса? Все хорошо! мы тебя вытащим! Минутку! А использовать снег по-другому кто-нибудь из вас умеет? Из него можно делать кирпичи, такие же, как эти. Ух ты, здорово! Из кирпичей можно строить настоящее здание. Сейчас я активирую цифровой экран. Делимся на две команды. Алекс и Джереми, готовьте снежные кирпичи, а мы с Алисой будем строить. Это здорово, но наши копательные модули не подходят для строительства. Дедушка Тед! Хо-хо, грузовички! Думаю, вам не обойтись без моего тюнинг-трейлера. Да! Лизе и Алисе нужны модули, чтобы складывать снежные кирпичи. У меня есть именно то, что вам нужно. Внимание, мы готовы! Вперед! Этот сюда, а этот туда, этот сюда. Иглу готово! А как нам попасть внутрь домика? Я знаю! Уху! Будет дверь! Осталось сделать крышу. Форма совсем неправильная. У Лизы наверняка есть идея. Я точно знаю, что иглу должно быть именно таким. Алиса, не будь такой упрямой. Я не упрямая, я упорная. Я не сдаюсь. Эми, разве нам не надо попробовать еще раз? Ты права, Лиза. Иглу должно быть круглым. Так оно лучше держит тепло, и стены у него крепче. Понятно. Вперед! Алиса, поможешь? Нет, смотри, я почти закончила. Это нелегко. Мне надо отдохнуть. Не волнуйся, Лиза. Теперь я поработаю. Алиса, ты решила все-таки нам помочь? Да, простите. Я просто упрямилась. Надо было прийти вам на помощь раньше. Неважно, ведь ты с нами. И на этот раз мы все сделаем правильно. О, нет, мы не достаем. Вы нет, а я да. Ух ты, вы супер молодцы. Браво, грузовички, у вас все получилось. Здорово, мы все здесь помещаемся. О, какое восхитительное здание вы сумели построить! Вы все заслужили приз полярников! Но это иглы хотя бы не надо строить. Хо-хо-хо, грузовички! Это варенье наверняка было очень вкусным! Лучшее, что я ел в своей жизни. Правда? А какой у него вкус? Малина. Нет, клубника. Это была черника. На самом деле я не знаю. Я точно знаю, кто поможет вам узнать вкус фруктов, из которых сделано варенье. Все в штаб грузовиков! Вперед к новым приключениям!
Грузовички, сегодня ваше задание узнать, какой таинственный ингредиент был в варенье, которое вы ели. Я снабжу вас хватательными модулями и отправлю к шефу Бисквиту. Да, ура! 4, 3, 2, 1. Грузовички, спуск! Привет, грузовички! Привет, шеф Бисквит! Как я понял, вы ищете некий таинственный ингредиент. Да, чтобы сделать варенье. А вы знаете, как варят варенье? Вообще-то нет. Суть в том, что фрукты варятся в сахаре на слабом огне и очень долго. Значит, нам надо просто понять, что это за растение. Именно так. Можете описать этот вкус? Легко, он сладкий. И чуть-чуть кисловатый. Отлично, значит, вы ищете кисло-сладкий фрукт. Вы наверняка найдете его в лесу. Здесь есть корзинки, в которые вы сможете все складывать. Вам придется пробовать все растения, которые вы найдете, чтобы определить нужное. Но, внимание, не все они вкусные. Удачи, грузовички! Здесь ничего нет. И здесь. Здесь тоже. Опять ничего. Посмотрим. Есть! Алекс, я что-то нашла! Смотри! Я попробую. Ну как? Так вкусно! Это называется мята. Удивительно, вкус свежий и сладкий. Но не кислый? Нет, это не тот вкус, который мы ищем. Будем искать дальше. Где же искать этот ингредиент? Я что-то нашла, это точно он. Посмотрим. Ну как? Все в порядке? Мы слышали крик. Очень горько. О, разумеется, это ведь гриб. Его надо класть в омлет, а вовсе не в варенье. Ну вот, будем искать дальше. Ай, что это? Это каштан. Надо просто снять с него скорлупу. Внутри будет орех. Кто попробует? Не я. Что-то не хочется. Ладно, я попробую. Как вкусно! Он нежный, сладкий и горький сразу. Но это не тот вкус, который нам нужен для варенья. Вот они, я их нашел, наконец-то! Именно то, что мы ищем. Сладкое и с кислиночкой. Это красная смородина. Скорей, наполним наши корзины и отвезем их шефу Бисквиту. О, какие чудесные ягоды вы собрали! Да, мы нашли вкус того варенья. Это красная смородина. Прекрасно, кладите все в котел. Джереми, у тебя в корзинке лежат каштаны? Это изменит вкус варенья. Не волнуйтесь, грузовички, каштаны такие вкусные, что подходят даже для варенья. Вкусно! Ну как, грузовички, удалось найти таинственный ингредиент вашего варенья, а? Да! Это красная смородина! Мы даже улучшили рецепт, добавили каштаны. Звучит замечательно. Вы заслужили приз 1000 ароматов. А какой вкус у нашего приза? У призов нет вкуса, Алиса.